С 90-х годов прошлого столетия в нашей стране получили большое распространение различные учения. Это и славянская ведическая традиция, и индийские веды, восточное единоборство, буддизм. Применимы ли древние учения, практики, ритуалы в современных условиях? Конечно, применимы. Все новое, хорошо забытое старое. Зачем что-то придумывать, если за миллионы лет отработанные практики, достижения высокого духовного уровня? Просто надо им следовать, и все. Древние учения, практики и ритуалы в современных условиях, они более чем применимы, потому что современного человека от человека древности отличает только наличие технологий и небольшая психологическая незрелость. Потому что с тех времен человек именно деградировал. Ну а здесь есть некоторые оговорки. Древние учения и все остальное, их нужно досконально изучить, понять логику всех этих практик и ритуалов и применимы ли они к человеку в целом. Также нужно иметь в виду, что не нужно бросаться от одного к другому, нужно отклик в сердце найти относительно той или иной культуры, того или иного учения. Все высокие учения не имеют противоречия. Неважно, ведизм ли это, буддизм, исихазм или какие-то другие направления. Но ритуалы, обряды, они скорее вредны, чем полезны, если не знать философию учения. Вот сначала нужно изучить само учение. И тогда в основе мы увидим, что там лежат основные закономерности и принципы. Например, делай добро, научись любить других, практикуй подношения. И очень много-много-много всего. Из этого складывается сама наша жизнь, сама судьба. Если человек просто кидается из одного учения в ритуальность другого учения, а затем обрядовость третьего учения, то есть берется верхушки и очень часто преподаваемые не совсем честными или развитыми, или зрелыми учителями. Псевдогуру их называют. Когда человек попадает в западню, он снова разочаровывается и снова ищет. Ну, получается, что такой у него путь. Основа, философия любого учения должна быть исследована и изучена. И когда находятся общие закономерности, вот тогда эти учения имеет смысл практиковать. А дальше кому что ближе. Ведизм ли это, толтекские ли традиции, буддизм. Главное следовать основным принципам. Религия и вера. В чем отличие? Почему люди разных религий разобщены и часто считают других заблудшими овцами? Люди разных религий потому и разобщены, потому что это религия. Лига – это объединение, а ре – это разъединение. Вот нас и разъединили на разные религии. Это огромная разница с верой. И когда начинается дележка «твой Бог круче и лучше», вот из этих религий нужно разворачиваться и очень быстро уходить. Потому что есть знание, которое объединяет всех, а есть раздергивание, которое разъединяет всех. И, как сказал Саровский, в церкви нет Христа, и ушел в схимники. И здесь нужно просто понять, где тут вера. Ведь вера, она внутри. Если выполняются определенные принципы, которые божественными изначально являются, тогда не нужны храмы, тогда не нужны церкви, тогда даже не нужны какие-то сообщества. Все внутри, все в нас. Вера тоже в нас. Религия в большинстве своем лишает разума и воли. Не просто так во многих религиозных текстах пишут, что стадо и пастырь. Пастырь – это, естественно, тот, кто является святым отцом,
либо попом, либо любым другим человеком, который стоит над массой религиозных людей. Вера же, она идет от души и от сердца. Человек не обязательно будет всем показывать, доказывать, что его вера крепка и что только его вера правдива. Ему все равно, он живет в принятии, он верит и все. Религия же, она также обременена разного рода атрибутикой и картинными ритуалами. И люди разных религий поэтому и разобщены, потому что все стремятся показать, у кого ритуалы красивее, цацкие блестящие, и все в таком духе. И все громче других орут, что их Бог лучше, круче, больше. Человек же веры, он принимает все, но верит в свое. Отличие огромное. Религия — это большой бизнес, созданный, чтобы разобщать людей и тянуть из паствы средства и энергию. А вера — это позыв души. Если человек верит и знает, что есть некая сила, которая создала мир и им управляет, ему не надо ничего, не надо никуда платить. Молиться можно своими словами, можно не молиться, просто жить и радоваться, любить, наслаждаться этим миром. Все древние традиции были долгое время скрыты от широкой аудитории. Когда началось постепенное их открытие, появилась и разнородная информация, современные интерпретации, дополнения, новодел. Как отличить, где на самом деле мудрость предков, переданная в традиции, а где подделка, уводящая в сторону? Да очень просто. Если тебе что-то навязывают, требуют за это платить деньги. Если тебя осуждают, если ты не делаешь так, значит это подделка. Если мудрость истинная, она не кричит. Ты ее сам находишь и пользуешься этим. Мудрость предков, она сложна в понимании. Ее нужно изучать, чтобы понять, в чем суть. Все, что касается широких интерпретаций, дополнений, новоделов, это все касается того, что люди подсмотрели, подслушали, сути не поняли, но при этом мнят себя самыми умными и пытаются протолкнуть себя вперед других, показать, что они являются такими уникальными людьми. Хотя на деле являются просто балаболками, в то время как мудрость, она любит тишину. Мудрость, она всегда тихая, скромная, излучающая силу. А там, где больше всего криков, песнопений, танцев с бубнами, перьев, различных массовок, вот такого сообщества надо, наверное, все-таки беречься. И опять-таки все традиции, они несут в себе нечто единое. Жизнь человека – это его самореализация. Самореализация на пути. А здесь опять-таки подходят основные принципы. Очень немодная в современном мире добродетель и желание сделать другому человеку как можно лучше, как можно больше. Мы забыли основные принципы, мы забыли основные закономерности. От нас действительно очень долго все это скрывалось, но пришло время просыпаться, и как-то люди начали различать, где крикуны, а где скромная мудрость предков. Сила в покое, мудрость в молчании. Громко гремит пустой горшок. В основном выброшенные на рынок, так сказать, обряды, ритуалы, танцы, песни, пляски. Все это для народа. Вот они даже называются народные гуляния. Но если есть народные, значит есть и храмовые танцы, храмовые собрания. Там, где есть истина. И еще раз нужно подчеркнуть, что все высокие учения, истинные учения, не противоречат друг другу. Все они направлены на то, чтобы человек, практикующий, расширял свое сознание и понимал, что он не тело, а что он высокий дух.
И это есть во всех традициях. Это объединяет все истины. А что касается учителей, которые приходили в разное время, они приходили из единой точки божества. Приходили, учили на разных языках, с разным подходом. Но сейчас время различать и правильный выбор делать.